замке оков, вы на моих руках. Время тянется, только дело не в часах. Облаками по небу разметаю грусть. Я не знаю, что делать, больно, ну и пусть. Я слышал, Стас не общается с фанатами. А по телевизору милый такой. Стас, что, звезду словил? Нет, звезду не словил, словил усталость. И огромное количество поклонников, которым невозможно уделить целую кучу внимания, поэтому я стараюсь по возможности это делать, но это не всегда получается. Очень много текста. Сложно, вопрос, однако. Нет, звезды нету, но будет скоро. Нет, не будет. О, Господи, не успел перекрасить мир, радуги цвета. Стас, сними свои штаны с мотнёй. Люди считают, что они тебе не идут. Неужели ты этого не видишь? О, точно, штаны с мотнёй не идут. Ну, у меня остались только одни. Я буду ходить в них по дому, а вторые я дал Юле, так что вы мне больше не видите штанов с мотнёй. Ну да, нет. Не сходи с ума, не ведись на обман. Не твои глаза застилают туман. Не до чела. Мне кажется, у Стаса с Эрикой ничего не было. Это пиар все чистый. Не стыдно тебе пиариться? Конечно, мне очень стыдно, потому что это не был пиар, это была правда. Очень-очень стыдно, что мы это все показали. Вот, но тем не менее, радуйтесь, люди, потому что вы поприсутствовали в развитии наших отношений и их завершении. И по ночам я не смыкаю глаз. Мешают мысли, сцены не про нас. Где люди верят, любят и не лгут. Ты так и не поняла, твои слова жгут. Стас, почему у вас такие сопливые песни? Вы на людей депрессию нагоняете. О, знаете, сопливые песни, это на самом деле тоже неплохо, потому что люди грустят, а иногда для того, чтобы все это вылить наружу, нужен какой-то щелчок. И иногда мои песни этим и являются. Вот, послушал, разрыдался, разрыдалась, неважно, в общем-то. И уже через 5 минут хорошее настроение. По-моему, это же прекрасно, нет? По-моему, да.